Ранок починається не з кави. Снова и снова я в Леруа. Мне тут уже надо где-то рядом жить, походу, возле этого Леруа. Буквально каждый день возникают вопросы, что чего-то не хватает, где-то что-то закончилось, какие-то материалы нужно докупать ежедневно. И по несколько раз в день бывает ездить. Если бы еще один объект был, то еще можно было предусмотреть, а так, когда много, то вылазит куча всяких разных вопросов. Ничего, работаем. Ремонты любой сложности в Таревехе и окрестностях обращайтесь, пишите.